очей. Духи ада любят слушать эти царственные звуки. Бродят бешеные волки по дороге скрипачей. Надо вечно петь. Стрекоза и муравей, стрекоза и муравей, сказку басню приглашаем всех и взрослых, и детей. Речку я топить, буду воду я носить. Поняла я все, друзья, мне без вас прожить нельзя. Может, нам ее простить, в дом пустить и угостить? А еще у меня есть для Мишки приятная новость. Нашлась Тамарка, которую он так долго искал. Тамарка? Она красивая? Да, такая зеленая. У нее что, волосы зеленые? У кого волосы зеленые? У Тамарки, ты сам сказал. Нашлась Тамарка с зелеными волосами. Серебром конем подкован, легкой сбруей васильком. Пиво плетеным пьем за детских снов счастливым. В небе звезд блестящих роз скачет сказка. Воспаленный кулачек о прохладной красе камели. Так прощается жизнь птица под угрозой змеиного жала. О, гитара, бедная жертва пяти проворных кинжалов. Шесть богов танцевали, три из плоти, три из стали. Давние сны их искали, но обнимал их яро золотой полифем гитара. В белом домике скоро отмучится Петенера. Цыганка-разлучница. Кони мотают мордами, всадники мертвые. Колеблется, догорая свеча в ее пальцах нетвердых. Юбка ее из муара дрожит на бронзовых бедрах. Соседка слышала беда про маму. Бежавшей крысе мышь сказала. Бить кошка, говорят. Кусочек сыра.